Уважаемые родители, сегодня мы начинаем учиться проводить артикуляционную гимнастику для детей с нарушениями речи. Сегодня я вам представлю артикуляционную гимнастику для таких звуков, как р, ре, л, ле. Сразу скажу, если кто не смотрел предыдущее видео, где я говорила, как организовать артикуляционную гимнастику, я напомню, то, что у вас для проведения артикуляционной гимнастики должно быть обязательно зеркало, либо вы должны сидеть напротив ребенка. Зеркало должно быть таким, чтобы ребенок видел вас в отражении, а вы видели в отражении ребенка. Делать все упражнения нужно с определенной последовательностью, то есть как я вам предлагаю, так и нужно делать. Время, ритм и все остальное я вам буду говорить по каждому упражнению. Также я хотела сказать то, что в некоторых случаях упражнения артикуляционные повторяются. Это связано с тем, то, что у данных звуков артикуляционный уклад очень похож, и лишь некоторые упражнения будут использоваться либо в этом, либо в другом. А так в основном все упражнения будут похожи, поэтому не пугайтесь, то, что я буду говорить иногда об одних и тех же артикуляционных упражнениях. Также я вам буду говорить рекомендации по каждому артикуляционному упражнению и показывать на себе, как это нужно делать. Давайте начнем. Артикуляционное упражнение, гимнастика для звука Р, это упражнение улыбка. Упражнение улыбка – это стандартное упражнение. Обычно вся артикуляционная гимнастика начинается с 3 упражнений. Это артикуляционное упражнение улыбка, артикуляционное упражнение заборчик и артикуляционное упражнение, которое называется окошко. Это стандартное артикуляционное упражнение для постановки любых звуков речи. Первое упражнение улыбка. Если ребенок 1-2 класс, то можно читать вот это вот стихотворение, которое я вам предлагаю. Если ребенок старшего возраста, он поймет, как нужно делать, просто надо рекомендовать ему, как правильно растянуть губы, то, что губки у нас тянутся к ушкам, улыбка максимально длинная, и зубы не должны быть видны. То есть вариант, когда ребенок делает вот так, это неправильный вариант. Нужно делать так, чтобы губы только были растянуты в улыбке. На самом деле, можно рекомендацию взять на самом деле вот из этого стихотворения. Ты попробуй и скажи. То есть, когда мы говорим и у нас получается такая растянутая улыбка, только в нашем случае мы губы держим закрытыми. Делаем мы 5-7 раз, подсчет 1, 2, 3. То есть 1, 2, 3. Держим. Закончили. Так мы повторяем 5-7 раз, в зависимости от того, насколько ребенок устает от этого упражнения. То есть, если мы видим то, что у ребенка уже уголки рта становятся ниже, падает сила, с которой ребенок держит, падает точность, то мы переходим к другому. Следующее упражнение называется заборчик. Заборчик – это тоже стандартное упражнение, как я сказала. Также стихотворение мы читаем для 1-2 классов. Также можно этими упражнениями заниматься с дошкольниками. Эти упражнения артикуляционные, они стандартные, они для любого возраста. Заборчик. Из зубов заборчик строим. То есть мы также улыбаемся. Первая инструкция у нас – улыбнись, открой рот, покажи зубы. И в таком виде мы держим также 5-7 раз, делаем подсчет 1, 2, 3. Так, следующее упражнение. Окошко упражнение. Детям читаем стихотворение и вместе с ними. Сначала обычно выполняет взрослый, потом повторяет ребенок. Но если ребенку и так понятно, как выполнять, вы просто следите за тем, как выполняет ребенок данное задание. Ротик широко открыт, язычок спокойно спит. То есть мы улыбаемся и просто открываем рот. Улыбнись. Открой рот. Вот таким образом.
упражнение лопатка. Лопаточка. Это упражнение тоже очень часто встречается. Данное упражнение направлено на расслабление кончика языка. Обычно при артикуляционных нарушениях у детей страдает как раз-таки вот сила языка. Иногда виден тремор языка, то есть язык начинает непроизвольно дергаться. В некоторых случаях, когда у детей множественное поражение, когда у детей дизартрия, язык может выполнять червеобразные движения, то есть он может то входить в ротовую полость, то выходить. Вот. Но в основном это упражнение очень полезно. Для начала можно делать подсчет 1-2, либо 1-2-3, а потом увеличивать, также выполнять 5-7 раз. Улыбнись, открой рот, положи распластанный язык на нижнюю губу. Вот образом. Упражнение лошадка. Лошадка – это стандартное упражнение для вызывание звука «р», так как кончик языка при упражнении лошадка бьется об верхние альвеолы. То есть альвеолы – это горочка у нас. Как мы знаем, звук «р», он как раз-таки образуется от ударов кончика языка об альвеолы. Поэтому мы просто цокаем. Дети, которые не умеют цокать, это упражнение можно пропустить. Можно показать на основе примера, то есть попробуй и сделай, как я. То есть взрослый цокает, а ребенок пытается повторить. Но в основном дети умеют цокать. Вот. Дошкольникам 1-2 класса можно прочитать этот стишок. Детям, если они поняли, что нужно от них делать, они выполнят это упражнение артикуляционное сами. Следующее упражнение – вкусное варенье. Вкусное варенье – это тоже достаточно стандартное упражнение. Оно тренирует точность, подвижность языка. Упражнение, оно в основном тренирует все мышечные составляющие языка, и тем самым она укрепляет его. Также тренирует точность, удержание языка в определенной позе, потому что нам нужно удерживать какое-то время язычок сначала с одной стороны, с одной стороны уголка рта, потом с другой стороны, и медленно вести по губам. Я уже объясняла в прошлом видео, как можно, в какой игровой ситуации можно выполнить это упражнение с детьми. Я говорила о том, что можно намазать губы ребенка либо вареньем, либо шоколадной пастой, но это нужно сделать не так, чтобы было жирно намазано, а просто слегка, чтобы ребенок почувствовал, где ему нужно вести. Языком я имею в виду. Также стишок мы читаем детям младшего возраста, старшие мы просто делаем. Делаем это медленно, это без счета, можно сделать от 3 до 5 раз. Ставим язычок сначала с любой стороны уголка рта. Ведем. И в обратную сторону. Закончили. Следующее упражнение – качели. Качели – тоже интересное упражнение, это дифференцированное активное движение. Мы язычок ставим за задние зубки и как бы качаем наш язычок сверху вниз. То есть также можно сделать так. Язычок поставить на верхнюю губу и спускать его на нижнюю. Дети, у кого язык не очень подвижный, делают внутри полости рта. У кого язычок уже более развит, более натренирован, делают уже такой вариант качели с губами. Упражнение чистим зубки. Чистим зубки тоже очень хорошее упражнение, тоже тренирует точность, силу языка, способность его оставаться в одной позе. Это упражнение делается так. Язычок мы ставим за задние верхние зубы
и как бы чистим его с обратной стороны. То же самое делаем с нижней челюстью. Стараемся, чтобы челюсть не двигалась. Если у ребенка двигается челюсть, то мы ставим его руку тыльной стороной на подбородочек и держим, а он в это время выполняет это упражнение. А то же самое мы делаем с внешней стороны, то есть ставим руку и снизу. Обычно дети, которые не умеют снизу делать, мы с ними делаем так. Язычок внутри с закрытыми губами ставим перед нижними зубками и там чистим внутри. А потом постепенно открываем ротик и чистим с открытым ротиком зубки. Упражнение для постановки звука «р», оно является основным, оно является актуальным для вызова звука «р». Это упражнение «барабанщик». Оно имитирует как раз-таки вот эти вот удары языка об альвеолы. Это упражнение делается так. Кончиком языка нужно постучать по верхним зубам, а точнее по альвеолам и произнести звук «д». Сначала делается это медленно, а потом быстрее. То есть ставим язычок на альвеолы, кончик языка, и выполняем, и произносим звук «д». Д. Мы должны следить за тем, чтобы рот как можно шире был открыт. Когда шире рот, язык поднимается, и тем самым воздушная струя идет не через щеки, а через как раз вот щелочку, которая образуется при отрывании языка от альвеол. И тогда, получается, вырабатывается как раз нужная воздушная струя, и ребенок понимает саму артикуляцию данного звука, и потом данный звук он может также автоматизироваться в словах, словосочетаниях, предложениях. Но это в следующих занятиях. Тут я просто рассказываю про артикуляционную гимнастику. Дыдыкать можно много, это так, можно 15 секунд, смотря от того, насколько воздуха хватит у ребенка. Если ребенок уже чувствует, что он сейчас вдохнет, говорите ему «остановились», язычок отдохнул и опять продолжаем. Мы переходим к гимнастике для звука «ре». Стандартное упражнение артикуляционное, про которое я вам говорила, улыбка, заборчик, кошка. И сюда еще одно артикуляционное упражнение, это артикуляционное упражнение маляр. Маляр – это когда мы ставим кончик языка на альвеолы и как бы ведем его сзади, то есть язычком как бы гладим твердое небо. Я не знаю, получится у меня вам показать тут или нет, но это движение, вот если мы представим вот так вот небо, вот тут вот у нас верхние зубки, мы язычком как бы вот так вот гладим небо, и у нас получаются такие гладящие движения, назовем их так. Это упражнение делается тоже без счета. Можно выполнить это упражнение 5-7 раз и перейти к следующим упражнениям. Для гимнастики для звука «ре» также подходит артикуляционное упражнение, которое мы использовали для звука «р», кроме барабанщика. Гимнастика для звука «л». Ну, тут тоже все стандартно. Артикуляционное упражнение улыбка, бортик, окошко. Не пауз. Также мы ставим кончик языка за задние зубы на альвеолы и как бы выпячиваем, можно так сказать, язык из ротовой полости. То есть это выглядит так. Ставим кончик языка на альвеолы и выпячиваем язык. Делаем как бы парус такой. Также делаем подсчет 1, 2, 3, а потом увеличиваем, конечно, количество повторений и количество секунд, которые мы делаем. Также упражнение «Вкусное варенье», болтушка. Болтушка – это такое упражнение, когда мы засовываем язычок и говорим вот бла-бла-бла.
То есть стучим языком между верхней и нижней губой. И получается такая вот болтовня, как у индюка. Поняли. То же самое, как и с упражнением барабанщики. То есть, насколько ребенку хватило воздуха, настолько мы и делаем. Гимнастика для звука же стандартная улыбка, бортик, окошко, лопаточка. Помним, как это делать. Варенье, теле, иголочка. Иголочка упражнение, когда мы кладем, как и лопаточка, язык расслабленный на нижнюю губу и вытягиваем его, как иголочку. И держим. Также можно сделать 3-7 раз или 5-7 раз, как вы желаете, как насколько у ребенка сил хватит. И также можно использовать для артикуляционной гимнастики и другие упражнения, которые мы использовали для постановки звука «л». На этом мы с вами заканчиваем. На мои контакты. Спасибо вам за внимание. Всего доброго.